Эффект Даннинга-Крюгера – это метакогнитивное искажение у низкоквалифицированных людей, которые делают ошибочные выводы и принимают неудачные решения, но не осознают эти ошибки из-за неполноты знаний, умений и навыков, приходя к ложному определению пределов компетенции и завышению представлений о своих способностях даже в незнакомых областях знаний и впервые совершаемых действиях. Говоря простым языком, это когда дураки не могут понять, что они дураки, потому что они дураки. И, как показывают современные реалии, синдромы данного эффекта, оказалось, могут одинаково проявляться как у обычных смертных, так и у сильных мира сего, включая и президентов государств, и даже религиозных сановников самого высшего уровня. Данное обстоятельство привносит четкое понимание, что все происходящее сегодня в мире и особенно на Украине является результатом того, что к власти в стране пролезли безнравственные и беспринципные гопники. У нас есть такое понятие «пацан сказал, пацан сделал», да? Исконно дремучее и ленивое быдло, коему испокон веков было куда проще обманывать, красть, насильничать, грабить и убивать, чем зарабатывать на жизнь честно, думая своей головой и не теряя нравственных ориентиров. Сегодня только особо упоротые патриоты русского мира живут радужными иллюзиями относительно ближайшего будущего этого государства-людоеда. Хотя здравомыслящему человеку, по-моему, и так должно быть понятно, что ни о каком будущем здесь, в общем-то, и вопрос не должен стоять в силу полного отсутствия в этом самом будущем этого самого государства. И это не только мое персональное желание или мнение, и не только желание 92% жителей планеты Земля, но в первую очередь это мнение многих ведущих аналитиков и профильных агентств мира, которые, собственно, и занимаются такого рода анализами и прогнозированием, а не стратегией нападения и уничтожения России, как пытается представить туркменской публике некоторые туркменоговорящие экскременты русского мира из числа наших бывших сограждан. Все эти события, которые сейчас происходят, были предсказаны ведущими мировыми аналитиками еще много лет назад. И война России, и ее последующий и окончательный развал как государства – это очевидное и логическое завершение еще одной архаичной модели имперского правления. И диалектика развития нашей Вселенной, равно как и самого человечества, наглядно доказывает способность этих двух констант к саморегенерации. И 8% идиотов на всю нашу планету лично во мне порождает достаточно здоровый оптимизм своей, скажем так, некритичностью. По сути, мало ведь кто задумывался над тем, что сейчас не лидеры государств помогают Украине. И не всемирные организации, многие из которых оказались не просто бесполезными, но и абсолютно бесплодными и даже аморальными. Как тот же Красный Крест, который почти целиком превратился в коррумпированный филиал почти всех мировых диктатур, в том числе и фашистующих. Россия ведь и до этого безнаказанно оккупировала чужие территории при молчаливом согласии мировых лидеров. И все потому, что молчаливым оставалась и мировая общественность. Но крик отчаяния Украины и несгибаемая воля ее поистине великого народа сумела разбудить даже мертвых, пополняя их ряды тысячами своих павших и безвинно убиенных. Генерал Лепедь, кандидат в президенты, погиб 28 апреля 2002 года в авиакатастрофе. Генерал Трошев, командующий на Кавказе, погиб в авиакатастрофе в 2008 году. Генерал Рохлин был убит в 1998 году. В убийстве обвинили его жену, которую затем и посадили. Генерал Дубров погиб под электричкой на перроне. Генерал Дебашвили, тело найдено на улице Москвы. Генерал Гусев, авиакатастрофа. Генерал Баранников умер, получив таинственный пакет. Генерал Виктор Чеврезов убит в Москве в подъезде собственного дома. Официальная версия, конечно же, самоубийство.
Генерал-майор Юрий Иванов, замначальника ГРУ, который сам был замешан как минимум в 12 заказных убийствах по приказу Кремля, был найден и якобы утонувшим в Сирии после неосторожного телефонного разговора с однокурсником, в котором сболтнул, что принимал участие в подготовке авиакатастрофы с польским руководством на борту в 2010 году под Смоленском. Легендарный и не менее таинственный офицер ГРУ Антон Суриков, который лично курировал Шамиля Басаева, погиб при невыясненных обстоятельствах, предположительно был отравлен в одном из кафе Ижевска. А также генерал Петров, генерал ФСБ Александр Рогачев, полковник ВДВ Валентин Полянский, начальник внешней разведки КГБ генерал Шибаршин, прокурор Илюхин, а также Евдокимов, Политковская, профессор Левашов с женой, академик-офтальмолог Федоров, конкурент Путина на президентское кресло, журналист Артем Боровик перед анонсированной им публикацией о Путине, Листьев, Старовойтова, Щекочихин, Немцов и еще море трупов в Чечне, Грузии, Абхазии, Беслане, Нордосте, Гексоген, подрывы гражданских домов, взрывы в метро, аэропорту, на ГЭС, в Волгограде, Крым, Донбасс, Украина. Сатана не приходит просто так, а только на благодатную почву. Эта земля взрастила чудовище, которое теперь готово погубить все человечество. Весной, после выборов Путина, генерал ФСБ Угрюмов как-то сказал: «Нам пришлось взрывать дома, чтобы посадить этого монстра в Кремль. Сколько же придется пролить еще крови, чтобы его оттуда убрать?» После сказанного этот генерал не прожил и пару месяцев. И все это время мир благодушно спал. И общество, наконец, проснулось и ужаснулось. И начало, наконец, понимать, что следующим на очереди вполне может оказаться каждый из них. Их дети и близкие, и земля, на которой они пока еще живут благополучно. Равно как жили и украинцы до 24 февраля. Именно поэтому гражданское общество каждого государства мира стало требовать от своих руководителей кардинальных мер и наглядных результатов в борьбе с этой коричневой чумой 21 века, выползшей откуда-то из окончательно разложившихся и вонючих махшанских болот Московии. И результаты эти оказались намного неожиданнее, чем можно было представить. Эта война заставила Путина выложить все свои козыри сразу и бездумно, поскольку воспаленный страхом мозг плешивого недоимператора уже не способен контролировать даже собственную неадекватность, не говоря уже обо всех этих стихийных процессах, запущенных им самим же в силу убогости его собственного ума. Перед всем миром как-то сразу и явственно обнажились все маломальски налаженные связи и ниточки этого режима, его капилляры и кровеносные сосуды, которые пока еще продолжают подпитывать эту издыхающую и смердящую биологическую субстанцию под названием «Россия». Но вместе с тем также стала обнажаться и продажная сущность многих европейских политиков и деятелей, кормившихся до этого, как оказалось, именно с руки Кремля, а не Америки, и лоббировавшие всю дорогу идеи именно русского мира на Западе, а не наоборот, не американского, как пытаются внушить нам многие пропагандоны русского мира в любом государстве. Как оказалось, и хаотичные телодвижения Макрона, и лукаво бегающие глазки Шольца – это все арии одной и той же оперы русского мира. Но, возвращаясь к России, можно смело утверждать, что самым главным, по моему мнению, результатом всех этих неадекватных многоходовочек плешивого карлика стало развенчание различных мифов-страшилок о России, среди которых самым главным мифом был, конечно же, миф о боеспособности и непобедимости русской, так называемой армии и ее вооружения. Как оказалось на проверку, та самая непобедимая армия за всю свою историю от начала и до конца являлась и является сплошным фейком, как явилась фейком и сама эта недоимперия с ее экономикой, так называемым братством народов, нравственностью, с ее скрепами и даже культурой. История, она ведь циклична, как и сама наша жизнь, и многие процессы в ней имеют свойство повторяться. Но предводителю орков об этом сообщить, видимо, забыли. Иначе бы он вспомнил о последнем малохольном и действительно ограниченном, какой он сам, императоре всей Руси Николае II,
которого когда-то с таким же оптимизмом весело поддержали тогда почти все его верно подданные, а потом через 4 года после затеянной им войны сами же его и растерзали вместе со всей семьей. Ну а потом, как ни в чем не бывало, опять сами же причислили всех их к лику святых, как великомучеников. Но чтобы исключить неконтролируемое слюноотделение у некоторых лишних хромосомных Z-патриотов относительно величия их любимой империи. Россия действительно самая большая страна, 85% из которой просто непригодны для жизни. 85% территории России — это непроходимые леса, вечная мерзлота, болота, озера, горы, реки, постоянно затапливаемая территория. То есть только 15% территории России пригодны для жизни. Чтобы вы понимали, это чуть больше Судана и намного меньше Казахстана. Еще величие. Общая численность населения России 144 миллиона человек. Довольно-таки много, но из них 60% это старики, дети и инвалиды. И только 20 миллионов это трудоспособные мужчины. Из них, я прочту, 1 миллион сидит в тюрьме, 1 миллион служит в МЧС, МВД и ФСБ, 4 миллиона хронические алкоголики и 1,5 миллиона наркоманы. Еще величие. В России идет борьба с коррупцией. В России есть 160 контролирующих органов, которые могут прийти к любому своему гражданину за взяткой. Возможно, вы не знали, но в России ежегодно дается примерно 3 миллиарда долларов взяток. Еще величие. Средний россиянин потребляет 18 литров спирта в год. В 2021 году без вести пропало 55 тысяч человек. Около 2,5 миллионов детей в возрасте до 14 лет избиваются родителями. 50 тысяч детей ежегодно убегают из дома, спасаясь от семейного и в том числе сексуального насилия. В России более 2 миллионов сирот. Количество преступлений сексуального характера в России увеличилось за 3 года в 25 раз. Еще величие. Каждую минуту умирает 5 человек, а рождается 3. 30% детей рождаются вне брака. Только в Сибири за последние 7 лет исчезло 11 тысяч деревень и 290 городов. 26 тысяч детей не доживают и до 10 лет. Ежедневно умирает по 50 младенцев. Давайте-ка я сразу же попробую вас кое в чем просветить, чтобы некоторым пробитым на всю голову патриотам было легче выстраивать логическую цепочку в своем девственно обгаженном мозгу. Для начала вот вам несколько фактов из истории. Всего за 10 лет с 1930 по 1940 годы американцы создали в СССР химическую, авиационную, электротехническую, нефтяную, горнодобывающую, угольную, металлургическую и другие отрасли. Крупнейшие в Европе заводы для производства автомобилей, тракторов, авиационных двигателей и другой продукции. Например, знаменитый Сталинградский тракторный завод СТЗ был целиком построен в США, размонтирован, а потом на 100 судах перевезен и собран в СССР. На этом заводе были созданы и первые советские танки. Знаменитый Днепрогресс построила американская фирма Cooper Engineering Company совместно с германской компанией Siemens. Горьковский автозавод ГАЗ был построен американской компанией Austin. Теперешний АЗЛК построен по проекту Форда. Знаменитая магнитка – точная копия металлургического комбината в городе Герри, штат Индиана. Фирма Albert Kahn Incorporated спроектировала и построила 500 советских предприятий. Альберт Кан – индустриальный архитектор Детройта. Причина обращения именно к Кану заключалась в том, что, спроектировав все заводы Форда, он одним из первых в мире отработал высокопроизводительную технологию проектирования промышленных предприятий. В США его фирма штатом в 400 человек рабочие чертежи готовила за неделю, а корпуса промышленных предприятий возводила за 5 месяцев. Кан смог практически доказать, что способен сделать то же самое и в СССР. Проект СТЗ был выполнен в рекордно короткие сроки. Строительные конструкции для него были изготовлены в США, перевезены в СССР и смонтированы в течение 6 месяцев. Именно фирма Albert Kahn Incorporated создала в СССР школу передового индустриального зодчества. Вместе с заводами создавались города для рабочих.
Эрнст Май, немецкий архитектор, участвовал в разработке архитектурных проектов около 20 советских городов. В СССР приехало около 200 тысяч американских инженеров и техников. Американские профессора подготовили на рабфаках 300 тысяч квалифицированных специалистов. То есть все кадры для советской промышленности на долгие годы вперед. За 10 лет именно американцы построили в СССР около 1500 заводов и фабрик. Вдумайтесь в эти цифры. А теперь, образованные вы мои, попробуйте-ка дать мне вразумительный ответ на один самый простой вопрос. Ради чего и ради какой выгоды странам Запада и особенно Америки понадобилось сначала фактически своими же руками создавать СССР, укрепить его настолько, что они даже танки свои стали делать сами, а потом потратить столько безуспешных лет и ресурсов на уничтожение своего же творения, своего же детища. Кто-то из вас может дать мне логический ответ на этот простой, казалось бы, вопрос? Повторяю, для особо упоротых логический ответ, а не параграфы из кремлевской методички. Казалось бы, если следовать логике, то Западу фактически и делать ничего было бы и не надо, чтобы множество раз наблюдать, как мимо него проплывает труп России. Взять хотя бы ту же самую Вторую мировую войну, которую Россия фактически сама же и затеяла вместе с Германией, насилуя Польшу в 1939 году. С вами не согласиться, когда вы сейчас сказали, что если бы мы были разделены, мы не победили бы в войне. Мы все равно бы победили. Потому что мы страна победителей. И более того, вот под тем, что я сказал, есть определенные основания. Если мы посмотрим статистику времен Второй мировой войны, то выяснится, что, собственно, что выяснится, там это все есть. Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно РСФСР. Более 70% потерь. Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации. Надеюсь, в мире осталось мало идиотов, верящих, что Германию победили одни только русские, а не поставки по ленд-лизу и помощь всех наций и союзников на фронтах. Гитлеровская Германия была разгромлена и раздавлена коалицией 3 великих мировых держав: Британской империи, Соединенных Штатов Америки и Советского Союза. Англичане и американцы вели какие-то непонятные, никому не нужные действия на Ближнем Востоке, в Северной Африке, специально для того, чтобы как можно дольше не вступать в войну в Европе, рассчитывая на то, что руками Советского Союза будет достигнута победа над Германией. На момент высадки союзников в Нормандии 157 дивизий вермахта было на Восточном фронте, на фронте Советско-Германской войны, и 139 на других. Что такое другие? Это Скандинавия, что-то было в Норвегии, много было на Балканах, 26 в Италии, если память не путаю, по-моему, 35 или 40 во Франции, ну и, собственно, в самой Германии еще было 9 дивизий. То есть чуть меньше половины сухопутной армии было не на Советском фронте. По поводу авиации тут и спорить не о чем. 2/3, а потом и 3/4 авиации занималась тем, что пыталась защитить Германию от сокрушительных, уничтожающих ударов союзной авиации. Все, туда ушел все. Восточный фронт стал абсолютно периферийным. Что же касается войны на море, то вся война на море от первого до последнего выстрела, от первого до последнего дня велась нашими западными союзниками против Германии. Про эту войну, если восстановится 1000 человек, хоть в Киеве, хоть в Москве, если кто-то что-то и слышал, скажет, ну, при чем тут это? Ну, вот они, вот Курская битва, битва под Сталинградом, вот события войны, что какие там корабли плавают. Давайте немножко посчитаем. На производство подводных лодок, скажем так, а немцы за время войны, для того, чтобы вести эту войну, в своих отчаянных попытках задушить Британию морской блокадой, немцы сделали 1113 подводных лодок. И я не оговорился. Ну, столько не бывает. Столько подводных лодок не бывает. Но они их сделали. Только по совокупному весу
Произведенными немцами за время войны подводные лодки в 2 раза превышали вес всех произведенных танков. Но это по весу. Это такой достаточно грубый подход к делу. Подводная лодка сложнее. Она потребляет гораздо больше человеческих ресурсов, интеллектуальных, сложного оборудования, сложных материалов и так далее. Это очень сложное устройство подводная лодка. Танк непростой, но подводная лодка еще сложнее. То есть фактически производство только подводных лодок пожрало у них огромные ресурсы. И если бы оно их не пожрало, то на Восточном фронте могло бы быть в 3 раза больше танков. И это только начало длинного разговора. А для того, чтобы эти подводные лодки могли достигать успехов, а в 1942 году они потопили 6,7 миллиона тоннажа. Что такое 6,7 миллионов? Советский Союз, огромный Советский Союз, имел морской торговый флот 1,8. Вообще. Вот накопленный со времен царя-батюшки. На самом пике советского величия в 70-х, 80-х годах десятками лет строили суда, покупали суда, строили, покупали и довели совокупный тоннаж советского морского флота до 4,5 миллиона. А немцы потопили 6,7 в одном только 1942 году. То есть масштаб этого сражения в Атлантике гигантский. Он потреблял огромные ресурсы, и в частности, для того, чтобы подводные лодки могли топить, их кто-то должен был обеспечивать разведкой. Огромное количество авиации, лучшие немецкие самолеты, так называемый «Урал-бомбер». Делали они такой 4-моторный бомбардировщик «Хенкель», который должен был разбомбить советские заводы на Урале с большой дальностью полета. И ни один «Урал-бомбер» над Уралом не появился. А где же они? А все они были над Атлантикой. Сделали их примерно 900 штук. Обеспечили разведку и наведение этих самых подводных лодок. Идем дальше. Воздушная война. 10 тысяч зениток стреляло в небо над Германией. Одна зенитка по деньгам в рейхсмарках – это 4 противотанковые пушки. Самые лучшие, какие у немцев были, ПАК-40. Которые, к несчастью, пробивала советский Т-34 с вероятностью 98%. То есть, если попал, то пробил. А если пробил, то значит от экипажа уже нечего хоронить. Там 76-миллиметровый калибр, и там уже от экипажа не остается ничего. Вот. Если бы они не сделали 10 тысяч зениток, то на Восточном фронте появилось бы, соответственно, 40 тысяч таких пушек. А в реальности это было 12 тысяч. И так далее, так далее, так далее. Эта морская война, воздушная война отобрала у Германии гигантские ресурсы. Они не безграничны. И только за счет этого они оттянули, сняли с Восточного фронта огромные силы. Но кроме того, как мы прекрасно понимаем, они воевали в Северной Африке, где лишили немцев последнего шанса на победу в войне. Почему? Потому что если у них и был шанс, это не я цитирую немецких генералов, о чем они много писали после войны. Если у нас и был шанс в этой войне выкарабкаться, он был на Средиземноморском театре. То есть прорваться к нефти Ближнего Востока, забрать эту нефть себе и лишить англичан этой нефти. То есть перевернуть стол. Ну, для этого им нужно было захватить Египет, форсировать Суэцкий канал. Для этого надо было удержать Мальту, для этого надо было удержать Сицилию, для этого надо было добиться морского господства на Средиземном море и так далее. Что они пытались сделать? Откуда их англо-американцы и вышибли. Как мы знаем, дело закончилось пленением 250 тысяч германо-итальянских войск, этим самым разгромом под Аль-Аламейном и так далее. Раз. 1943 год союзники высаживаются в Италию. На Сицилию? На Сицилию сначала, Сицилия, потом в Италии. И это заставляет Гитлера снимать танковые дивизии с Курской дуги, о чем как-то не очень рассказывали советские историки. Да что там говорить про 1943 год? Осень 1941-го, Великая битва под Москвой. Гитлер снимает 6 из 20 истребительных авиаполков, у них называлась авиагруппа, 6 из 20, и отправляет их на Мальту. Это плохо вставляется в голову советского человека. Великая битва за Москву и какая-то Мальта. Где это Мальта? А Гитлер думал по-другому. Мальта – это островочек в Средиземном море, без контроля над которым нельзя было осуществлять
снабжение группировки, которая была Роммеля, группировки в Северной Африке. И это так, им позарез нужна была эта Мальта, что он решил, что надо снять авиацию из-под Москвы и перебросить туда. Россия даже сегодня, в век высоких технологий, не способна делать самостоятельно даже гвозди. И вы всерьез думаете, что более 80 лет назад ее нищая экономика была выше, чем сейчас? И вы всерьез полагаете, что все 70 лет советской власти 15 союзных республик кормились только за счет России, которая всю дорогу была почти полностью зависима от западных поставок? Стало быть, Россия всю свою историю не столько помогала республикам, сколько занималась перераспределением западных поставок среди этих республик, за которые каждый из нас расплачивался из своего же кармана и из наших же сырьевых богатств, и от которых именно русские, получается, откусывали себе самые жирные куски. Хотя, имея независимость, каждая из этих республик могла бы с таким же успехом пользоваться плодами этой помощи самостоятельно и в гораздо большем объеме. Вы не находите? В общем, получается своего рода менеджмент, но чисто по-бандитски, исключительно в свой карман. И по классическим канонам логики получается, что Западу, чтобы развалить Россию, было бы куда проще просто дождаться окончательного распада этого недогосударства, не делая при этом абсолютно ничего, от слова «совсем». А потом без всякого геморроя растащить ее по частям. Но все это время цивилизованное сообщество почему-то всячески пыталось помочь России обрести, наконец, долгожданную независимость и свободу, дать российскому населению образование и достойное будущее. Причем, если даже верить официальной российской пропаганде, то Запад делал все это вопреки всякой логике и здравому смыслу. Что после развала СССР, когда прежний режим сам доказал свою же недееспособность и политическую импотенцию? Что после ельцинской, пропитой окончательно России? Это ведь именно Запад вечно вытаскивал Россию из всякого говна, в которое та вечно умудрялась вляпаться. Впрочем, что еще можно ожидать от народа, у которого даже главный сказочный герой вечный дурак, не слезающий с печи, который, не желая работать даже дрова в сказках, заставляет приносить волшебную щуку. Народ, у которого даже богатыри сначала по 30 лет валяются на печи, а проснувшись и хлебнув боярышника, лезут ко всем мериться силушкой богатырской, а проще говоря, кошмарить всех вокруг. А после того, как им основательно отшибают их тупые рога, сразу включает режим терпилый, либо стараются пролезть к тебе в друзья. И самое смешное, что в отличие от своего великорусского стада, кормчие этой быдломассы под названием Россия таки тоже предпочитают жить и наслаждаться на том же самом ненавистном им Западе. Как и их многочисленные выводки, любовницы, любовники, охранники и даже собаки с дрессированными журналистами. Тогда скажите мне, плиз, это что, тоже происки Запада и Америки? Это, видимо, именно Запад учит этих варваров жить в вечном говне и делать вид, что оно не ихнее. И правильно кто-то заметил, что у русского человека извечные две мечты – это разрушить Америку и переехать туда жить. Хотя последовательность действий может быть и наоборот, ведь это так по-национальному, так по-русски разрушать все, к чему прикасаешься, и превращать в дерьмо все вокруг, где живешь. Четвертый месяц войны в Украине словно вместил в себя целую эпоху и пробудил окончательно дремавшее коллективное сознание человеческого общества. Как я уже и подчеркивал, это не президенты и парламенты государств, а именно общественное сознание этих государств заставило принять радикальные меры против путинских агрессоров. И это именно мировое сообщество встало на защиту этого смелого и прекрасного народа. И теперь каждый на этой планете понимает, что привычный нам мир уже никогда больше не будет прежним. Россия не последняя и не единственная империя, которая завершит, наконец, свое нелепое существование. И как знать, может, сам Всевышний делает это, чтобы дать ростки новой цивилизации, более высшего порядка на этой самой территории. И не факт, что наследниками этой цивилизации станут именно русские, которые, как мне кажется, и так уже исчерпали все свои лимиты реальности, поскольку все это уже впиталось в их кровь, даже на уровне самых либеральных взглядов.
Вот это вот менторство и вечное желание поучать весь мир, думая, что все вокруг тупее, чем они. Начиная с покойника Задорнова и заканчивая сегодняшним Невзоровым, который как не рядился в одежду праведника, а умудрился таки проколоться на элементарном, безмерно рьяно защищая засланную режимом Овсянникову. А вы разве не знали, что в России уже лет как 10 нет прямых эфиров? И уж кто-кто, но сам Невзоров-то должен был об этом знать. Тогда каким образом это якобы возмущенное взбрыкивание Овсянниковой в прямом якобы эфире за спиной у ведущей пролезло в широкую сеть, не будучи уничтоженным сразу же? Но самое удивительное даже не то, что после всего этого скандала ей позволили спокойно уехать из страны, а то, что она уже, получив даже гражданство Украины, опять вернулась обратно в свою Россиюшку, когда ее обман был раскрыт. А раскрыли его простой блогер и неравнодушные граждане, которые своими подписями поддержали петицию того самого блогера. Кстати, сейчас он выставил еще одну петицию, но уже против другой лицемерки в овечьей шкуре Чулпан Хаматовой. Или, к примеру, возьмем режиссера Кирилла Серебренникова, который, разжевывая очередные сопли о культуре вне политики, тем не менее отчаянно пытался быть адвокатом своего кормильца, кровопийцы Абрамовича. А ведь все эти люди имеют миллионы фолловеров по всему миру и, стало быть, играют немалую роль в формировании их сознания. И, стало быть, наравне с самими диктаторами несут такую же ответственность за все происходящее сегодня. Ученые утверждают, что по статистике 80% населения Земли гипнабельны, то есть подвержены воздействию гипноза, а стало быть и чужого влияния. И только 20% обладают врожденным иммунитетом от какого бы то ни было воздействия извне. Но при этом была обнаружена еще одна очень интересная закономерность. Чем образованнее и начитаннее человек, тем больше сопротивляемость его мозга к любым видам вторжения в его подсознание. Уже мало для кого является секретом тот факт, что воздействие пропаганды гораздо более сильнее и разрушительнее, чем любые виды оружия. А безграмотность, как утверждал Луций Сенека, доверчива и легкомысленна. И чем сильнее сжимается санкционная удавка на шее у Путина, тем сильнее и чаще стали лопаться гнойники российской пропаганды, теперь еще и замешанные на благодатной национальной почве бывшего постсоветского пространства. К примеру, сегодня весь мир справедливо считает Туркмению закрытой страной с неадекватным президентом. На первый взгляд все логично и вроде бы верно, но почти никому и в голову не приходит тот факт, что Туркменистан уже очень давно, фактически со дня смерти Ниязова, первого президента Туркмении, уже никогда больше не являлся собственностью туркмен. И незаконно взошедший на престол Бердымухамедов тоже лишь формально глава государства, как и его преемник, его малохольный сыночек Сердар. На самом деле они оба лишь марионетки в ловких и натруженных руках кремлевских кукловодов. Мало кто знает, что Бердымухамедову и вся его королевская срать в лице родственников, министров и прочей нечисти могут позволить себе питаться лишь объедками с барского русского стола, поскольку основная часть с продажи природных богатств республики все эти годы непрерывным потоком текла и продолжает вытекать на задний двор Москвы. После развала СССР Россия из Туркмении никуда не уходила. Мне кажется, поездка Сердара Бердымухамедова в Россию явилась более чем наглядным доказательством того, кто на самом деле является хозяином Туркмении. Как вы думаете, будет ли нормальный и настоящий президент, чье государство провозгласило нейтральный статус, так рисковать репутацией и судьбами своего государства и своих сограждан, поскольку все эти введенные санкции означают автоматическое включение и тебя, дурака, твоей страны, а возможно и всех ее жителей, в статус изгоя, так же, как сейчас это происходит и с русскими. Но понимание всего этого приходит лишь при единственном условии, если ты, именно ты, являешься настоящим президентом, а не ряженой и тупой куклой, как этот клоун в тюбетейке. Посмотрите внимательнее на взгляд Путина и на отрешенность Бердымухамедова-младшего. Типичная сцена удава и кролика, или, если хотите, хозяина и раба. К тому же, хорошо зная косноязычие обоих Бердымухамедовых, которые без суфлера и шагу не сделают, то сразу становится понятным, чьи спичрайтеры писали для Сердара текст.
Туркменистан, так же, как и Казахстан или Узбекистан, для России своего рода черный ход или экстренный резерв, через который он и сейчас продолжает успешно перетаскивать как грузы, так и людей и финансовые потоки. Российские и белорусские компании регистрируются у нас, получают казахстанские номера на свои большие грузы, выбирают бланки разрешений, так называемые дозволы, и беспрепятственно въезжают и выезжают из Европы под флагом Казахстана. Думаете, с чего вдруг Туркменистан открыл рейсы на Казань и на Эмираты? Думаете, каким образом путешествуют по миру вагнеровцы? Думаете, почему сами туркмены ни за какие деньги не могут попасть до сих пор на эти открытые уже вроде бы как рейсы? Чего боятся туркменские власти и насколько они самостоятельны в своих решениях? Вопросов много, но в силу отсутствия реальной власти в Туркменистане на данный момент ответственность за происходящее брать никто не хочет, да и не в состоянии в силу полной государственной и политической деградации. На данный момент Туркменистаном правит филиал все той же путинской мафии, но как бы с национальным замесом, где надзирателями выступают все те же пригожинские вагнеровцы, которые ради забавы весело пинают туркменских министров и остальных чинуш. Именно поэтому сегодня все методы преступной политики самозванного руководства Туркменистана имеют стопроцентное совпадение с политикой Кремля. Поэтому пусть никого не обманывают напускные потуги к самостоятельности. Руководство Туркменистана, которое без приказа Плешивого и шагу не сделает, и демонстративный приезд в Россию Сердара Бердумухамедова по первому же свистку Путина должен был наглядно показать всему миру именно публичную верность каждой собаки из вольера Плешивого. Как и на том самом, уже вошедшем в историю заседании Совбеза России, где Путин повязал всех кровью. Помните этот его взгляд? Повторяю, пусть никого не обманывает та внешняя картинка, что нам пытаются выдать за истину, в том числе и с Токаевым, которого сейчас пытаются изобразить чуть ли не героем, противостоящим диктатуре России. Хотя все казахи прекрасно и давно знают, чьей собакой является этот убивец собственного народа, предоставляющий свои суда для перевозки ворованного в Украине зерна и металлов. А по сведениям, что публикуют казахские активисты, еще и денежную помощь в размере $6,5 миллиардов. И в качестве подтверждения моей правоты как раз самый последний случай задержания Турции ворованной украинской пшеницы на казахском танкере «Жибек-Джолы», который Турция просто взяла и отпустила. Надо заметить, что Эрдоган, как и Пыня, уже слишком засиделся у власти и перестал понимать, что попытка усидеть на двух стульях, как правило, заканчивается разрывом седалища. И все эти демонстративные сжиманничания Токаева на публику не более чем фарс, разыгрываемый для мирового сообщества. Токаев подтвердил свою приверженность Евразийскому союзу, а до этого в интервью заявлял о том, что Казахстан остается и будет оставаться в составе ОДКБ. То есть на деле Токаев с Путиным во всех его блоках, как военных, так и экономических. И еще задайтесь вопросом, почему Токаев сидит рядом с Путиным? Почему Токаев присутствует на форуме, где кроме него принимают участие лидеры тех же ЛНР и ДНР? Ведь кроме Токаева из глав зарубежных стран в Москву никто не приехал. Приехали главы российских регионов и вместе с ними Касым-Жомарт Токаев. Чего тут больше? Почета и уважения? Или позора и унижения? Скорее последнее, потому что если бы Токаев действительно был самостоятельным и независимым, в Петербург он бы не приехал. И, пожалуйста, прежде чем впадать в эйфорию от каких-то высказываний Токаева, вспомните про кровавый январь, вспомните про приглашение войск Путина для подавления казахской революции. Так же, как и узбекскому Мирзоеву, который, на удивление, вовремя и весьма кстати для Россеюшки запустил конфликт с каракалпаками, а потом и вовсе в открытую решил помогать с поставками в Россию бытовой техники, выпускаемой на своих заводах. Как является фарсом и демонстративное игнорирование туркменской властью прилета Путина на очередной саммит. Правда, этот казус, как объясняют некоторые оппозиционеры, был обусловлен невменяемым состоянием нового президента от опиума, что, в принципе, вполне допустимо.
Плешивый ведь прекрасно понимает, что при демонстративном дружелюбии и раболепстве любого из подконтрольных или сочувствующих ему президентов, каждый из них автоматически будет включен в санкционный список, и тогда и эта финансовая лазеечка будет прикрыта для него навсегда, как и для президента той самой страны вместе с его государством. Правда, с каждым днем все эти телодвижения становятся все труднее скрывать именно в силу пробуждения гражданского общества всего мира. Отсюда все это фарисейство на публику, где выгода важнее собственного реноме и чести. Впрочем, о чем это я? Никому из этих беспринципных ничтожеств, развращенных властью, такие слова, как честь, нравственность и мораль, не знакомы вообще. И по моему глубокому убеждению, Международному трибуналу также сегодня имеет смысл включить повестку России и вопросы массового геноцида в Туркменистане, и не только, но и по всей Центральной Азии, которые имеют самое прямое отношение к нынешнему российскому руководству, поскольку дирижируется именно российской рукой, исключительно в интересах российского террористического государства. А что касаемо Туркменистана, то, думаю, лучше всего на все наши вопросы могли бы ответить извечные вассалы Кремля и кураторы русского мира в Туркменистане господа Храмов и Жадан. Увы, третьего из этой компании гопников спрашивать уже бесполезно, поскольку покойный Очерцов, как шекспировский Мавр, сделав свое, успел все-таки слинять по-тихому на тот свет. Пусть земля ему будет стекловатой. Но вот эти два оставшихся в живых реликта, эти две прогнившие в конец пиявки, видимо, решили пить туркменскую кровь, пока не лопнут. Так что Россия по факту никогда и не уходила из Туркменистана, на 80% влияя на ее нынешнее состояние. Бердымухамедовы всего лишь клоуны на арене этого цирка, которых без особого труда можно заменить на 1000 таких же Бердымухамедовых с явными проявлениями эффекта Даннинга-Крюгера. Благо дело, что недостатков в подобном биоматериале сейчас в Туркмении не ощущается. Поэтому, братья украинцы, мы хотим, чтобы вы знали, туркменское правительство, как и казахское и прочее, уже давно не имеет никакого отношения к своему народу. Это крысобои, скормленные на русском молоке и под русской обосравшейся кобылой, которые прекрасно понимают, что как только рухнет Плешивый, тут же начнут сыпаться и их собственные паскудные жизни. Вы думаете, почему до сих пор нигде, кроме Прибалтики, не были открыты архивы и сделана люстрация? Я думаю, что правда будет гораздо более шокирующей, чем многие могут себе даже представить. В Туркмении, к примеру, ни для кого уже давно не секрет, что Ниязова как раз и убили за то, что он пытался быть слишком самостоятельным от Москвы. Но была еще одна причина, о которой мало кто вспоминает. Это архивы. Видимо, в свое время Ниязов нарыл там слишком много нелицеприятного о России и не только, что давало ему повод перечить Москве. Я помню несколько его неосторожно брошенных в свое время фраз относительно настоящей, неподправленной истории взаимоотношений наших двух государств. Хотя он и сам был изрядной сволочью, но, как и Назарбаев, все же имел собственное мнение и считал лишь себя единоличным хозяином страны. А имея на руках компромат на соседа, да еще и сильного как бы соседа, чё ж не потявкать-то? Впрочем, Ниязов при всей его любознательности, в кавычках, конечно, сам-то никогда особым умом не отличался от нынешнего дебила-диктатора. Но, судя по его внезапной якобы кончине, был куда более упертым, чем Ельцин с Назарбаевым, которые оказались куда более позговорчивее. И, как я и предполагаю, в силу всего вышесказанного, Ниязова решили даже не пугать, а удавили сразу, как пришло время. У меня жизнь на волоске висит все время, каждого из нас. Каждый так иногда думает, что да, у меня вон какие войска, вот какой я сильный. А вот мгновение и человека не стало. Но адепты русского мира, видать, забыли по привычке, что помимо архивов есть еще и народная память, которая будет помнить всех и каждого, и всех ваших проклятых царей и генералов, и в том числе людоеда Скобелева и диких красноармейцев Буденного, которые вырезали целыми селениями туркмен, вплоть до новорожденных, насаживая их на штыки и испепеляя над кострами. И это непридуманные жуткие байки из серии распятых мальчиков. Нет, граждане путиноиды, это реальные свидетельства реального очевидца, которому единственному удалось тогда спастись и который своими глазами видел собственного новорожденного брата
насаженного на штык красноармейца, и который после этого ушел в басмачество и почти до самой Отечественной войны мстил русским, в том числе будучи последним тысячником хивинского хана. А потом отсидел больше 20 лет за басмачество и так и остался жить в степи чабаном, поскольку в городах, которые построили русские, он жить отказывался. Так и прожил он остаток своих дней, ни разу не увидев ни одного большого города, хотя вырастил и женил 3 сыновей, которых от города удерживать был, конечно, уже не в силах. И таких судеб в Туркмении было немерено. Как вы думаете, почему нас, туркменцев, на сегодняшний день осталось так мало в мире? Не больше 10-12 миллионов и лишь не более 3 миллионов из которых на сегодня проживают в самой стране, при официально заявленных 6 миллионах. Хотя по дореволюционным показателям туркмены не сильно отличались демографически от соседей. Даже в том же Афганистане, где до сих пор нет нормальной цивилизации и никогда не прекращались войны, население на сегодня составляет более 40 миллионов. Как вы думаете, тогда где все эти как минимум 30 миллионов нашего так и нерожденного населения, наших потомков, которые должны были родиться? Для справки скажу, если кто не в курсе, после насильственного присоединения северных народов русскими только на севере были под корень уничтожены 14 малых этносов. Так вот, масштабы уничтожения туркмен по своей чудовищности еще предстоит оценить мировому сообществу, так же, как это сейчас делается на Украине. Сегодня я с болью вынужден наблюдать, как величие моего гордого некогда народа низвели до скотоподобного уровня, начисто вытравливая из сознания людей хоть малейшие признаки нравственности и порядочности. И во многом, я бы даже сказал, в основном ответственность и вина за это величайшее нравственное преступление рано или поздно будет нести каждый пропагандист этого ублюдочного поганого русского мира, независимо от национальности, страны проживания и социального статуса. Тем более, что мы уже имеем, как я говорил, подобные прецеденты, когда простой блогер сумел призвать к действию власти Швейцарии, где свиноматка Путина Алина Кабаева пыталась получить убежище и гражданство. И даже в этом государстве, как выяснилось, существует достаточно неслабое пророссийское лобби. Потому я и повторяю для особенно глухих: рука Москвы – это не образное выражение, а буквальное. Но все дело в том, что вышеобозначенная длань, если и была когда дееспособной, то времена эти остались в былинах да байках их окончательно деградировавшего потомства, поскольку природная лень, вороватость и дремучесть их наследников полностью атрофировали последние остатки человечности. Если допускают так называемыми солдатами-освободителями вчетвером насиловать ребенка, пока тот не умирает от разрывов. И таких примеров не один десяток и с более младшим возрастом, которые уже задокументированы Международным трибуналом. Именно поэтому выявлять подобные гнилые нарывы для каждого порядочного человека теперь должно стать гражданской нормой во имя будущего наших же собственных детей. Ибо я и в самом деле уже начинаю верить, что эта земля и вправду проклята, если даже самые умные из них свято верят в тот бред, что сами и несут. Это я голландской журналистке пытался объяснить в интервью, она у меня брала 2 часа, она все меня спрашивала: ну он же расстрелял вашего деда, ну он преступник. Я говорю: дорогая моя, как можно называть преступником фараона? Это запросто, если он совершает фараон не может быть преступление. Преступником, потому что он выше всего. Он выше закона. То есть вы считаете... Его нельзя называть преступником. То есть для вас Сталин сверхчеловек? Ну, он фараон, конечно. И То есть для него нет нравственного закона? Один фараон у нас еще продолжает лежать. Нет, мы про того, который лежат. Мы про этого говорим. То есть нравственные законы не существуют в оценке... Сталина? Для Сталина. Для Ленина нет. В оценке его. Да, они должны существовать для нас в оценке этих персонажей. Почему мы убираем нравственные законы в оценке каких-то вот исторических деятелей? А я разве убираю нравственные законы? Вы говорите, что он фараон, и что он не подвластен нравственным оценкам. Нет, он подвластен нравственным оценкам, но его надо, понимаете, трудно к фараону применять какие-то нравственные оценки, потому что он бог. Совсем недавно
Радио «Свобода» выпустило на Ютубе небольшой и слезливый фильм повествования о несчастной судьбе туркменской активистки под названием Дурсултан «Жажда свободы». Вполне возможно, что и я прослезился бы над этим фильмом, если бы не знал о весьма сомнительной репутации главной героини этого фильма и о репутации самого этого медийного издательства. И поскольку в моем сюжете разговор идет в том числе и о различных методах воздействия сегодняшней пропаганды, то и я в противовес этому лицемерному творению, не мудрствуя лукаво, решил назвать свой сюжет приблизительно так же, но с другими, совершенно полярными акцентами. Туркменистан. Цена свободы. Но это же будет во второй части моего фильма, который я постараюсь выпустить в самое ближайшее время. Поверьте, там будет достаточно много интересных материалов и фактов о прошлом, и особенно о настоящем Туркмении и ее народа, об особенностях и менталитете нашей нации, о том, кто и как влияет и управляет сегодня сознанием нашего народа и, стало быть, несет полную ответственность за то, что происходит сегодня на моей родной земле, и о неизбежности самого сурового наказания для каждого из них. Ну и, конечно же, я постараюсь максимально развернуто ответить на многие вопросы своих подписчиков, в том числе и своих оппонентов. Ну и помимо прочего, вас ждет еще не один сюрприз. Не пропустите. Ставьте лайк, чтобы это видео посмотрело как можно больше народа, и подписывайтесь на мой канал. Обещаю, будет еще интереснее.